Чем да сколько можно про интересно. того бандеру? Не был бандера, а там успокоить. Ну как не был Ну так, был, так вот просто не был бандером. Ну не был. Он не был членом социалистической партии. Он не поддерживал социалистские взгляды, расовую теорию и так дальше. Ну а если Украина по-прежде всего, то что значит немассокая? Это означает лозунг, который во времена Второй мировой войны означал борьбу за свободу Украины. Вот это вот оно означало. Каждый лозунг, он имеет свое значение в конкретной ситуации, а не вообще. Абстрактно. В нашей ситуации тоже лозунг Украина по надусе означает, что нужно защищать Украину от российской агрессии и не более того. И не надо сравнивать вот. это с э, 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 гимном <coughs> Германии Дойшленд юбералес Просто не нужно Понимаете Точно так же как мне сейчас <coughs> Ваша молодежь орет Слава России А слава России это официальный э, лозунг русской партии русской, русской партии которая существовала в Маньчжурии Вот официальный лозунг Они зиговали и кричали Слава России вы до последнего времени не употребляли этот лозунг, стали употреблять. Что мне теперь рассказывают, что вы артисты, потому что вы кричите «Слава России!» Вы потому что не вы знаю, нападаете я... на чужую страну. Вот поэтому вы в этом смысле слова. Я не слышал «Слава России!» Ну вы не слышали, мне каждый молодежь орет «Слава России!» У Вас Путин кричал на годовщине присоединения Крыма слава России. Что вы не видели по телевизору этого? Я, я, я не смотрю уже лет 20. Ну, так я... вот посмотрите. Это ну, вот, опять же, ваше у меня другое мнение. От... Да, при чем я... здесь мнение? Почитайте любую литературу в Википедии. Слава России это официальное обращение русской Российской партии, которая существовала в Маньчжурии в 20-30-х годах 20 -го века. Вы взяли этот лозунг? Ну, взяли, так и взяли. А нас вы обвиняете в том, что у нас есть лозунг «Украина по надусе». Мы защищаем свою землю от всякого отребья, которое лезет на нашу Хорошо, территорию. Хорошо, я понял, я вас услышал.